Перше, що я хочу сказати, це процитувати цю норму, яка записана в законопроекті, що граничні суми розрахунків готівкою для фізичних та юридичних осіб, а також для фізичних осіб-підприємців, відповідно до цієї статті встановлюються Національним банком України. Ніде в цій статті не говориться про те, що е, про суму, яка, е, яку збираються обмежувати. Або термін, коли це буде введено. Це, ця норма в дещо обрізаному вигляді, що стосується готівкової форми розрахунків для юридичних осіб та фізичних осіб, діє з 2005 року. І встановлена вона Національним банком постановою 32 9 лютого 2005 року. Для юридичних осіб. Ми всі розуміємо, що це було впроваджено. Тому що головне завдання юридичних осіб це робота в економіці, співпраця між собою в безготівковому полі. Що стосується фізичних осіб, ніхто не збирається обмежувати права пересічних громадян, використовувати ту чи іншу форму розрахунків. Зараз в пресі дуже багато є коментарів стосовно яка буде ця норма. Зокрема, я не раз читала, що буде там 20 тисяч чи інша норма. Я вам хочу сказати, що ця сума, гранична норма і термін, коли воно буде вводитися, вона буде використовуватись і вводиться тоді, коли. Буде вивчена економічна ситуація в країні, політична ситуація, для того, щоб введення цієї норми було максимально комфортно для громадян. І ще я хочу наголосити, що цей законопроект, який запропонований Національним банком, вводить декілька додаткових норм, які стосуються захисту прав споживачів. Зокрема, Національний банк зможе вводити обов'язкові. Пунктів договора з карткодержателями, які будуть направлені на захист прав споживачів більш за все, і що стосується, можу декілька слів сказати щодо вартості для споживачів переходу на безготівкову систему розрахунків. Перший питання про, про потребітелі да карточка лучше, ніж кеш. Возьміть ще фактор Да? У нас периодически бывают случаи грабежей людей, когда это любые банкиры знают, У да, нас часто милиция запрашивает, ну часто там. Несколько раз в год тут вот, у нас конкретно запрашивают видеокамеру в кассе около банка, да, как человек снимал деньги, вышел, дальше там отошел 500 метров, его по голове стукнули, забрали браслетку и убежали. Да. Я могу сказать про, си, про себя, я там... 10 лет использую только карточки, у меня в бумажнике там 500 гривен максимум кэша. Если мне в магазине говорят, что карточкой заплатить нельзя, я, как правило, ухожу. Ну, только критичная какая-то ситуация, я заплачу кэшем. Отказ брать в магазине карточку означает, что люди работают в темную. Почему 10% экономики платят 90% налогов? Никому не удавалось. Большие предприятия, большие сети работают более-менее в белую и платят... 90% налоги. Да? Вся остальная часть населения и мелкого бизнеса считает, что это не для них. Все, все в темную, ничего не видно, ни оборотов, ничего. Переложит ли они это? Если говорить о больших сетях, все большие сети сегодня полностью укомплектованы терминалами. Да, как еще часто даже 2-3 банка стоят терминалы, ты еще можешь там. Еще между банками идет конкуренция, там, стимулирование кассиров, да, там, кэшем платят, чтобы, он, чтобы его терминал с него списывали деньги это не проблема. Добраться там до самых маленьких, ну, доберутся. Вспомните, как были, возникали, когда было решение налоговое об оснащении этими кассовыми автоматами, да, даже маленьких фиосков, да, там. Это невозможно. Потом получилось, что возможно. Да. И причем, если с кассовыми автоматами, возможно, игры там с соответствующим софтом, да, обнулять их можно и так далее, и так далее, то здесь не поиграешься. Прошла транзакция, бах, в банке где-то на счет встали деньги, все зафиксировано. Да. Ну и, наконец, для меня здесь самое главное было бы все-таки подумайте, соотношение вот, э, кэш, которым владеют банки. Это остатки на курсчетах и деньги в кассе. Если мы говорим про гривну, это порядка там, ну, в среднем порядка 40 миллиардов гривен. Да. Вот это все, что владеет банковская система, ликвидность. Деньги вне банков около 200. Бред сумасшедшего. Да. Один к пяти соотношения, да, и когда мы говорим, а где там у них не хватает ресурса для кредитования, пускай нас банк напечатает. Но нас банк не печатает. У него нет такой формы, кстати, уже там 15, нет такой формы, как печатание денег. Он может либо купить валюту и тем самым отдать гривну, да, если сальдо покупки, если он больше выкупает валюты с рынка, чем продает, он гривну пускает в экономику, либо дать финансирование, рефинансирование банкам, которые тоже там, ну, свои правила имеют, как во всем мире.